Друзья, с этого понедельника я решила себя посадить на детокс от соцсетей, от запрещенных нельзяграммах, что там у нас, ТикТок, YouTube, вот, потому что я поняла, что мой мозг абсолютно устал от всей этой информации, от постоянного дофамина, и у меня последнее время болит голова, болят глаза, и все это из-за телефона и из-за постоянного потребления контентом. Чеснок с луком на заднем плане. Я сегодня с утра проснулась, я сделала зарядку, я убралась. Я сегодня все утро слушала Моцарта. Я решила, я просто когда что-то делаю дома, я могу себе включить какой-то подкаст информационный и в наушниках его слушать, пока что-то делаю. Сейчас же я решила слушать музыку и решила вообще перейти на классику. И это действительно так расслабляет. И я, поскольку сейчас занимаюсь сама музыкой и, наверное, немножко повзрослела, я слушала Моцарта, и я понимаю, что я слышу каждую нотку, каждое перебирание струны, если это скрипка. Это так классно. Вот. Напишите в комментариях, каких классиков слушаете вы, кого вы можете посоветовать. Конечно, я знаю там Моцарт, Бах, Лист, но хочется слушать что-то такое, что, наверное, для развития вкуса нужно всех послушать. Но что больше всего нравится вам? Я вышла от остеопата. Я хожу к остеопату. И меня сегодня так хорошо помяли мою спину. Мне полегчало. А то последнее время у меня что-то и голова болит, и спина, и все. На ужин у меня мясо и овощи. Безумно вкусно. Друзья, а знаете что? Я на следующей неделе, 27 ноября, лечу в Китай. Я в шоке. Вы тоже, наверное, в шоке? Это получилось так спонтанно. Китай отменил визы. Юля сказала, что она меня ждет. А я подумала, прекрасный повод. Я зашла посмотреть билеты. Билеты очень даже по хорошим ценам сейчас в Шанхай. И я подумала, а когда будет еще такая возможность? У нас же жизнь, знаете, я как подумала, что в жизни случаются какие-то моменты, и мы думаем, ой, я в следующий раз что-то сделаю или потом. Мы все время все хорошее откладываем на потом, а потом это потом не случается. А что если мое потом наступило сейчас, и нужно пользоваться моментом? Ведь неизвестно, что будет через полгода, через год, где мы окажемся, что с нами будет. Поэтому нужно, если что-то в голову пришло и есть возможности, нужно реализовывать эти возможности и желания здесь и сейчас. Ну, а я в эту субботу поеду в детский дом, буду проводить там мастер-класс по новогодним браслетам, и еще, возможно, сделаю обвесы, которые можно куда угодно нацепить. И смотрите, что я купила для своих поделок. Что у меня здесь? И это еще не все. Мне завтра нужно идти на Озон. Во-первых, вот такие вот пайетки, снежинки. Такие же голубые снежинки. Резинка для браслетов. Такая тянущаяся. Ножницы. У нас вечно на мастер-классах не хватает ножниц. Вот такие вот красные бусинки. Шнурочки. Возможно, кто-то захочет сделать браслет на шнурке. Шило. А шило для чего? Вот этот цветной фетр, я думаю, что мы его будем разрезать, там разные цвета есть, и также насаживать на, например, на шнурочки или на резиночки. И еще вот такой вот клей для того, чтобы закреплять резиночки. Фетр выглядит вот так. Я думаю, что я возьму разноцветные фетры, и можно из них вырезать, например, кружочки, сердечки, все что угодно, шилом прокалывать и нанизывать на шнурки. И тем самым будут новогодние у нас украшения. Доброе утро. Я иду на спорт, на йогу. Да, знаю, в каком-то из влогов я говорила, что я ненавижу йогу, но я решила дать ей шанс.
Я же спорт тоже не любила, но втянулась. У нас так холодно. Я еще в кроссовках. Друзья, знаете что? У меня странное отношение с йогой. Я сегодня была одна на занятии. Представляете? Одна. Я еще опоздала на 2 минутки. Захожу в зал. Там сидит один преподаватель. Я говорю, а йога здесь? Она говорит, да. Вот. Ну и, в общем, мы с ним вдвоем занимались. Очень приятный преподаватель. Но я понимаю, что йога, конечно, это следующий этап в моей жизни. Там работает абсолютно все тело. Мне было так тяжело. Мне даже в какой-то момент закружилась голова, и я подумала, все, я отлетаю. Конечно. Но знаете, наверное, я буду изредка ходить. Опыт интересный. Но в йоге, что мне не очень нравится, что все занятие нужно быть вниз головой. И у меня от этого болит голова. Но шавасана, конечно, все исправляет. Это в конце, когда идет такое расслабление. Но до него еще нужно дожить. Ну, а я продолжаю очень активно собираться в Китай. Там же все по-другому. Там наши карты, естественно, не работают. Нужно скачать кучу приложений. Alipay, WeChat. Понять, как деньги реализовывать там. Для меня это вообще самый страшный страх — остаться в стране другой, без знания языка, без денег. Это вообще, хоть меня там будет встречать Юля, она меня от до проведет по этому пути, но я все равно боюсь. Я нашла свой второй телефон, я хочу в второй телефон купить и вставить сим-карту. Не знаю, что-то мне не хочется вот в этом одну сим-карту убирать, другую вставлять. Взял второй телефон и все. Но посмотрим, как пойдет. Не знаю. Еще я читала, что нужно миграционную карточку правильно заполнить. Мне еще надо страховку купить. Пауэрбанк я заказала, потому что в Китай можно влетать только с 3C пауэрбанками. У меня матча готова. Матченька моя шуршит. И буду такое мороженое. Такое вкусное оказалось. А взяла его случайно, потому что других стаканчиков не было. Я тут в своем новом колечке. Сходила я вчера на фильм «Чужой». Прикольный фильм. В начале, когда я увидела это страшное чудовище, я подумала, боже, что мне придется смотреть 1,5 часа на этот неправильный прикус, но потом началась развязка, завязка, и все стало очень интересно. Вот, а я сейчас еду в Павелецкую плазу, в Золотое Яблоко. Я еду, меня Юля попросила купить несколько вещей, которые она любит пользовать из России. Вот, и может себе что-нибудь еще посмотрю. Ну все, я в Павелецкой плаза. Народу не так много. Я пришла, и у меня открылось второе дыхание. Мне нужно зайти, наверное, в Тезенис. И в первую очередь, конечно же, Золотое Яблоко. Я пока ничего себе не нашла, но корзинку взяла. Столько всего, но хорошо, у меня есть с собой список, что мне нужно. Все, я нашла, мне нужны были 2 туши. Я устала. Я думала, что я быстрее справлюсь, но почему-то я еще и себе кучу всего накупила. Ну как кучу? Все нужное, конечно. Теперь я хочу есть. Мне еще нужно поискать куртку. Не знаю, хватит меня на это или нет. Может, пойду сейчас возьму кофе с маленькой булочкой. Надо подкрепиться. Шопинг для меня это испытание. Я в Бифри. Но вот эта кофта мне нравится, а штаны какие-то очень длинные. Так, костюмчик неплохой. Меряю куртку, но мне она кажется очень черной. Еще вот такая серая, но я в ней очень огромная. Я вообще огромная во всех куртках. Может, правда мне в Китае нужно куртку посмотреть? Настроение Новый год.
Друзья, я тем временем иду с Озона. У меня 16 покупок. Такой огромный пакет. Я слишком долго копила их. И вот одним махом забрала. Время 7:30. И я сегодня еду в детский дом. Я вчера забрала из Озона кучу бусин. Из Алиэкспресса ко мне бусины не доехали новогодние, но благо есть Озон, он меня немножко спас. Раннее утро, я еду в детский дом. У нас была насыщенная программа, мы делали пряники, также мы делали орешки с вареной сгущенкой, с колбаской. Вот. Самый легкий мастер-класс. Раскрашивали лабуб, это деревянные заготовки, это моя лабуба. И плели поделки из таких вот заготовок. Получилось очень красиво, но это моя такая кривенькая заготовка. После детского дома с командой волонтеров мы заехали в монастырь. Находится недалеко от детского дома, и здесь продается прекрасная выпечка. Она очень красивая. Я ее не попробовала, потому что я была сыта, но выглядит очень аппетитно. Я начинала этот день в ночи и заканчиваю этот день в ночи. Время 6 вечера, я взяла себе кофе, декаф, конечно же. На улице холодно, но у меня, представляете, с Алиэкспресс пришли мои бусины, которые мне были нужны именно сегодня. Пришли они, правда, вечером. Лучше по ним хотя бы вчера вечером бы пришли и пригодились. Конечно, я с мастер-классом справилась, но эти бусики были такие классные. Я приду, вам обязательно их покажу. Но оставлю их либо для следующего Нового года, либо, может быть, в какой-нибудь другой детский дом съезжу и тоже проведу мастер-класс по украшениям. После такой серьезной поездки можно и насладиться дошираком. Мы с Сашей пришли в Чиха. У Саши лапша, у меня баклажаны. Сидим, обсуждаем наши дела и вкусно едим. Короче, мы обсуждаем мое желание выйти замуж. Пожалуйста, кто хочет жениться на Саше, пишите. Короче, это вообще-то очень вкусно. Мне это очень нравится. Я скоро поеду в Китай, но пришла почему-то в Москву есть китайскую еду. Ты готовишься просто? Да. Время 2 ночи, время 2 дня, а на улице так темно, как будто правда ночь. У меня понедельник, я сходила на пилатес, я буду ходить на спорт 3 дня подряд, потому что я в четверг уезжаю, у меня остаются занятия, но поскольку у меня дневной абонемент, мне переносить, замораживать абонемент нельзя на неделю. Поэтому, чтобы не терять денег, я буду перед Китаем подкачивать тело, чтобы потом вкусно и безобидно кушать булочки Бао. Итак, вот что пришло мне с Алиэкспресса поздно, но я подумала, что если мы в декабре поедем к деткам в детский дом, я сделаю в качестве подарка для них новогодние браслетики. Вот из этого материала. Значит, вот тут вот такие бусины рукавички. Очень милые, очень прикольные, разных цветов. Еще вот красные есть и серебряные. Зеленые бусины. Такие прелестные. Тут, смотрите, да вы катитесь. Разные такие вот картинки на них. Дед Мороз, еще Дед Мороз. Вот здесь вот просто сердечко. Но браслет из этого получится очень классный. И как зеленые такого же типа белые бусины с отливом в розовый,
Такие резиновые бусинки для мелких браслетов. Тут елочки, вот эти леденцы, Деда Морозы. И вот такие вот классные новогодние обвесы, кулончики. Я, конечно, очень расстроилась, что вот буквально на один день, не позже мне пришли, из них можно было бы классные кулоны сделать, подвески. Для Сережи, конечно, тяжеловатые, но как подвеска очень классные. И уже для себя я купила вот такие вот 2 кольца. Конечно же, это не натуральные камни, они оба под серебро. Одно вот такое зеленое, а второе с таким желтым камнем. Переливается, красиво смотрится. Они даже, мне кажется, вдвоем сочетаются. Прям быстренько хотела вам показать, что я купила в Золотом Яблоке. Пусть мой микрофон вас не смущает. Первое, в поездку я взяла себе зубную пасту. Она не маленькая, не большая, чтобы вместилась в чемодан. А в чемодане у меня, знаете, сколько вещей будет? Я вам потом, может, покажу. Затем я взяла в поездку для себя вот такую маску для волос. Это корейская маска. Смотрите, какая у нее прикольная упаковка. Это мои длинные волосы. Эту маску я не пробовала, отзывы не читала, но что мне понравилось, что она корейская, что на нее была скидка и то, что она небольшая. А поскольку у меня волосы длинные, им нужен постоянный уход, свои большие маски я с собой брать не буду, возьму вот такую вот малышку и протестирую ее. Она с коллагеном, то есть она, я думаю, что будет именно восстанавливать. Для Юли она меня попросила, я взяла вот такую смешную, тоже корейскую гель-скатка. Я обожаю гели-скатки, они работают мягче, чем обычные скрабы, и как раз для лица бережно к нему относятся и ухаживают. Потом Юля меня попросила из фирмы Darling купить одну тушь. Я так понимаю, что эти 2 туши, они термосмываемые, смываются теплой водичкой. Одна коричневая, а другая черная. Потом я уже себе взяла от Darling одну маску. Одна у нас маска глубоко увлажняющая и восстанавливающая. И также вторая тканевая маска для лица. Она питательная тканевая маска с маслом сладкого миндаля для чувствительной кожи. Deep breath. Глубокое дыхание. Так, еще для Юли я взяла энзимную пудру от Mixit. Кстати, энзимная пудра, она также отшелушивает, как и гель-скатка. Но мне кажется, у них, естественно, формулы другие и формат работы другой. Mixit, кстати, я раньше к Mixit как-то скептически относилась, а сейчас у меня от Mixit что-то у меня от них есть в ванной. Не помню что, но мне понравился их продукт, поэтому Mixit пока ставим 5. И еще за то, что у меня такой огромный набор от Darling получился, мне Darling положил в подарок вот такой черный карандаш. Я скептически к нему отнеслась, черный карандаш для глаз, но он очень классный. Он, во-первых, какой-то, по-моему, гелевый, вот он черный карандаш, и он вообще не смывается. Я себе купила подводку для глаз, но подводкой не очень удобно стрелки рисовать, а вот этим карандашом я нарисовала стрелки, проходила с ними целый день, и они не стерлись, и держались просто идеально. И здесь такой кончик достаточно тонюсенький, поэтому можно нарисовать классные стрелки и проработать именно ресничный ряд. Поэтому вообще огромный рекомендацион. Большое спасибо за подарок. Мне кажется, если оно закончится у меня, этот карандаш, я себе тоже буду покупать этот карандаш. И вообще Darling мне нравится. У меня от них карандаш для губ, и он офигенский. Вот. И для губ я еще себе от Essence купила масло для губ. Масло для губ. Очень классное. У меня есть масло для губ от Vivienne Sabon, и оно мне очень сушит губы. Это же, оно чуть-чуть, да, пигментированное, с цветом, но оно так классно увлажняет губы, вы себе не представляете. Это для меня находка, и мне нравится, что здесь вот такой вот просто огроменный спонж. Сейчас вообще мода на продукты со спонжем, и спонжики делают такие огромные. Это прикольно. Пахнет очень ненавязчиво, какой-то есть аромат.
небольшой. Но самого продукта, на самом деле, там внутри немного, потому что вот эта кисточка, она, мне кажется, полтюбика занимает. А я уже выхожу к ребятам с синдромом Дауна на швейную мастерскую. У меня сегодня будет, получается, последняя швейная мастерская, и меня не будет 2 недели. Надо сегодня предупредить Аню, которая ведет мастер-классы. Но я надеюсь, что они справятся без меня. Очень приятно наблюдать за ребятами, как они делают успехи. Если в том году они даже не могли нормально подгибы делать на полотенчиках, а подгибы, в общем, чтобы полотенце не крошилось, они вот так его заворачивают и прищепочками заделывают. Раньше почти все не могли сделать этот двойной подгиб. В этом году все делают. Я иногда сижу и думаю, надо как-то усложнять программу, иначе моя помощь уже будет не нужна. Но это я так, конечно, смеюсь. Ребятам все равно важно общение, важно, чтобы к ним постоянно приходили люди, они вместе с нами как-то так более активно развиваются, общаются. А я освободилась от швейной мастерской и иду в Лино. Вкусно ужинать. Не знаю, покажу я вам свой ужин или не покажу. Посмотрим. Я могу забыть. Я очень голодная. Уборка меня успокаивает. Я когда нервничаю и переживаю, благо я сейчас уже меньше нервничаю, у меня позавчера был какой-то кризис переживания перед отъездом, но все же я когда убираюсь, у меня как-то мозг успокаивается, и чем больше и чем я сильнее нервничаю, тем лучше я убираюсь. Так что я нервничаю, очень сильно нервничаю. Я даже не могу убираться. Я поняла, что я нервничаю именно из-за того, что у меня не собран чемодан. И я не могу абсолютно другими делами заниматься, только лишь думаю о том, что нужно собрать этот чемодан. Обычно я чемодан собираю в день отлета. Улетаю завтра вечером. Сейчас время 2 часа дня. Я сдалась. Я сейчас пойду собирать свои вещи. На самом деле у меня-то и немного вещей будет. Хочу блинчик какой-нибудь. Снэк либо такой. Это снэк, вот этот вот блинчик. Я сейчас все вытащу. Попробую все разложить, убрать. И я думаю, что вообще много вещей-то брать не нужно, поскольку в Китае мне уже Юля присылала классные куртки, такие демисезонные, стоят на наши деньги где-то 5000, и они суперски выглядят. И поэтому я думаю, может, и свитера мне сильно много брать не нужно, так как там я себе могу чего-нибудь такое китайское и купить. Не знаю. Вот я сейчас с вами разговариваю, я более-менее успокаиваюсь. Вот что значит человек, который мало где один путешествует. Я привыкла всегда с кем-то, но одной. Вообще, тревожник я конкретный. Что ж, друзья, я собрала чемодан. Он у меня весит 17 килограмм. Лимит у меня 20. Оливка меня уже провожает. И сейчас мне нужно заполнить рюкзак. Туда я положу всякие там книжки, пойду в Караваево за бутиком схожу. Регистрироваться на рейс у меня не получилось. Там можно вводить, как я поняла, только китайский номер. Но и этого недостаточно, так как я ввела телефон подруги, он у нее китайский, но все равно сайт меня не пускает регистрироваться. И в целом из России ок, мне кажется, там сейчас все будут не зарегистрированы русские на рейс, но из Чэнду в Китай, наверное, полетят китайцы, которые зарегистрированы, и, наверное, на этот рейс на 2,5 часа уже не так будет много мест, которые можно будет выбрать. Но в целом ок. Я себя успокаиваю, думаю, все будет хорошо. Я уже устала нервничать, устала переживать. Это какое-то просто сумасшествие. Перед вылетом хочу прям очень хорошо увлажниться. И вот эту эмульсию сейчас буду использовать, и сыворотку, и крем для лица, и крем для под глаза. Ну что, иду в Озон и за бутербродом в братья Караваева. Знаете, сейчас такая заказываю салат, шницель, пошла уже оплачивать на кассу, а потом вспоминаю, стоп, от чего я вообще пришла? Я же не за шницелем, салатом пришла, а пришла за бутербродом в самолет. В итоге вернулась и заказала бутерброд. Вообще просто вылетела из головы. И водичку себе купила. А вообще, друзья, спасибо, что посмотрели этот влог.
что со мной собирались чуть-чуть в Шанхай. Ставьте лайки, подписки, комментарии, мне приятно всегда. Вот, увидимся в Шанхае. Всем пока-пока. Прощайся с моим котом.